Любить и быть любимым – это счастье. Вы берегите от простых ненастий и, взяв бразды любви совместно жадно в руки, не отпускайте никогда, даже живя в разлуке. Нам жизнь подарит много испытаний, подарит море счастья и непростых скитаний. Так помните, храните ваши чувства, чтобы не остаться одиноким в час безумства, безрассудства. Желаю счастья всем, кто любит и любим. Ведь жизнь без красок делает безликим. И мир, и жизнь, и радость, и любовь. Любите, чтобы вас любили вновь.